Если вы вдруг встретили каталонцев, одетых в наряды 18 века с мушкетами наперевес, знайте, у них большой праздник. 11 сентября свободолюбивый регион Испании отмечает Национальный день. Праздник этот с ноткой грусти, ведь Каталония вспоминает события, которые привели к потере независимости. В 1714 году закончилась война за испанское наследство, а вместе с ней прекратило существование королевства Арагона. С тех пор жители региона не прекращают попыток вернуть себе полный суверенитет. Современное испанское правительство не признает попыток Каталонии отделиться. Два года назад Мадрид запретил Барселоне проводить референдум о самоопределении. Вместо него прошел опрос, не имевших юридической силы. И тем не менее, более 80% каталонцев проголосовали за создание независимого государства. К сожалению, центральные власти Испании загнали нас в тупик. Более 80% жителей хотят большего и высказались за лучшую демократию. Но нас не хотят слушать и не понимают, что происходит в Каталонии.